그리스도가 나의 머릿돌이 안 되니까 모래 위에 지은 집이 되는 거예요. Христос, то есть если Христос не построен на скале, построен на песке. 하나님은 바벨탑으로 멸망받을 수밖에 없는데 즉각 창세기 12장 1절로 4절 아브라함에게 복음을 주셨어요. И когда люди все погибали во времена Вавилонской башни, Господь дал ответ через Авраама, Бытие 12:1-4. 아브라함아, 너는 복의 근원이 될지라. Господь говорит Аврааму, что Авраам, ты источник благословения. 너로 말미암아 천하 만민이 복을 받을 것이다. Он говорит, что через тебя благословятся все народы. 가는 데마다 단을 쌓았더라, 단을 쌓았더라. И каждый раз, куда бы ни пошел Авраам, он везде ставил жертвы. 아브라함의 감사의 제단, У Авраама всегда была благодарность, 피의 제단, жертва крови. 구원의 길을 말하는 거예요. Это говорит о пути спасения. 그 언약 붙잡고 아브라함이 복의 근원으로 축복받고 이삭이 100배의 축복을 받고 야곱이 12지파의 조상이 되고 요셉이 세계 복음화의 주역이 되었어요. То есть через Авраама благословился также его сын Исаак, который получил благословение на 100 лет. Иаков благословился, через него было 12 колен установлено. И Иосиф евангелизировал мир. 그러니까 잘 먹고 잘 살게 되니까 또 언약이 져버렸어요. И люди стали жить хорошо, питаться хорошо, и снова забыли завет. 노예 시대가 되고 말았어요. Пришла эпоха рабства. 언약 잊어버리면 불신자의 노예가 돼요. Когда забывается завет, состояние людей становится состоянием неверующего человека. 너무나 큰 고통 속에서 막 부르짖으니까 하나님이 모세를 보내가지고 출애굽기 3장 18절 즉각 복음을 주셨어요. И настолько народ страдал и взывал к Богу, находился в страданиях и трудностях, что Господь услышал их и дал им освобождение через Моисея, Исход 3:18. 절대로 잊어버리지 말아라고 이 복음을 각인뿌리 체질시키라고 드라마를 연출하셨어요. Он говорит, ни в коем случае не забывайте этих слов, запечатлейте себе, укорените и сделайте своей сущностью. 우리 여성 동지들이 드라마 좋아하잖아요. Вот девушки, женщины, да, женский пол очень любят сериалы смотреть. 드라마를 연출을 해가지고 절대로 잊어버리지 말아라고 하나님이 그 드라마보다 더 감동적인 출애굽의 역사를 이루었습니다. Господь, то есть в этих сериалах разные сюжеты делают, чтобы люди не забывали о том, что там происходит, но Господь произвел события исхода намного более выдающиеся, чем то, что происходит и описывается в сериалах. 9가지 기적이 일어나는데도 바로 왕이 꿈쩍도 안 합니다. Было 9 казней, но несмотря на все эти 9 казней, фараон не пускал израильский народ. 하나님이 모세에게 말씀했습니다. 어린 양을 잡아서 피를 뿌리고 발라라. 피를 볼 때에 모든 저주재앙이 넘어가리라. И тогда Господь говорит Моисею: заколи агнца, и кровью этого агнца помажь косяки дверей, и тогда всякие бедствия, проклятия пойдут мимо. 그 보혈의 피가 십자가 보혈의 피입니다. И вот эта вот кровь агнца, это и есть святая кровь агнца, это и есть кровь Христа. 우리 예수님이 5군데 보혈의 피를 흘렸잖아요. 우리 예수님이 5군데 보혈의 피를 흘렸단 말이에요. Кровью 5 раз? да, пятой крови. 우리 예수님이 가스에 찔려 흘리신 보혈, Иисус Христос проливал кровь 5 раз. 우리 예수님이 겟세마네 동산에서 흘리신 보혈, Кровь, которую он пролил в Гефсиманском саду. 우리 예수님이 채찍에 맞아서 흘리신 보혈, Кровь, когда его избивали плетями. 우리 예수님이 양손 양발에 못이 박혀서 흘리신 보혈,
우리 예수님이 창에 찔려 흘리신 보혈, То есть было до этого только руки, кровь от гвоздей, потом от копья, которое которым пронзили. 우리 예수님이 십자가에서 다 이루었다 선포하셨어요. И когда Иисус провозгласил о том, что все совершил. 이 다 이루어놓은 것을 우리는 날마다 구원의 길을 걸으면서 감사, 감격, 행복을 누리는 것입니다. Тот человек, который каждый день пишет, рисует путь спасения, его всегда наполняет благодарность, впечатление за спасение и счастье. 430년 동안 해결 안 되던 고질적인 문제가 피를 볼 때에 넘어가리라. 430 лет находились в рабстве, не могли освободиться, но когда пролилась святая кровь, они получили освобождение. 내 힘으로 안 되는 문제, 날마다 구원의 길을 그리고 선포하면 어떤 고질적인 문제도 해결되는 것입니다. Я не могу ничего решить своими силами, но каждый день я рисую путь спасения, и тогда те проблемы, которые для меня невозможно было решить, они решаются. 출애굽할 때는 막 감사 감격이 넘쳤는데 광야를 통과하면서 얼마 안 가서 그만 원망 불평으로 바뀌어 버렸어요. Когда израильский народ совершил исход из Египта, их переполняла благодарность Богу. Но когда они попали в пустыню, сразу появился ропот и недовольство. 그만큼 복음이 희미해져 버린 거예요. Настолько ослабела в них благодать. 얼마 못 가서 각인이 뿌리가 희미해져 버렸어요. Совсем немало времени прошло, но все вот это запечатленное, корененное не стало сущностью, и все исчезло. 그래가지고 포로시대가 돼버렸어요. И настала эпоха пленения. 그런데 하나님은 또 즉각 구원의 길을 열어주셨어요. И тогда сразу Господь дал путь спасения. 이사야 7장 14절 임마누엘 Исайя 7:14, Иммануил. 보라 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이요 그 이름은 임마누엘이라 하리라. Все девы вошли, примет и родит сына, и нарекут имя ему Эммануил. 이 임마누엘을 통해서 구원의 길을 누리는 것입니다. И через этого Эммануила мы наслаждаемся путем спасения. 그들은 포로에서 다 해방되고 성전을 재건하고 하나님께 영광을 돌렸어요. И когда они освободились от плена, воздали славу Богу, построили храм Божий. 얼마 안 있어서 그만 또 속국이 돼버렸어요. Но прошло немного времени, опять они стали колонией. 로마의 압제를 당하면서 말할 수 없는 고통 속에 있을 때에 우리 예수님이 오셔서 사람들이 나를 누구라 하느냐. И когда весь народ, страна находилась в страданиях от того, что были в колонии Рима, пришел Иисус и спросил, за кого люди почитают меня? 사람들은 다 예수님을 틀리게 알고 있는 거예요. И люди все ответили неправильно, 구원의 길을 못 잡고 있는 거예요. не держатся за путь спасения. 그러니까 구원 못 받잖아요. И поэтому не получают спасения. 3년 동안 말씀을 들은 제자들 보고 물었습니다. 너희는 나를 누구라 하느냐? И он спрашивает у учеников, которые были с ним 3 года, а вы за кого почитаете меня? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 이 그리스도를 고백하고 구원의 길이 활짝 열려버렸어. И исповедуя путь спасения, Христос возвеличивает. 베드로는 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다 5초 고백하고 모든 복을 다 받아버렸어. Петр исповедовал со словами, что ты Христос, Сын Бога Живого, и благодаря этому исповеданию получил все благословения. 우리가 날마다 구원의 길을 그리면서 이 그리스도를 계속 선포하는데 완판 구원의 길을 그리다 보면은 그리스도를 한 7번 선포하게 돼 있어요. Когда мы и путь спасения пишем, мы постоянно провозглашаем Христа. И когда то есть мы постоянно провозглашаем Христа и власть, которую дал нам. 구원의 길을 그리면서 계속 그리스도가 선포되니까 흑암이 꺾이겠어요, 안 꺾이겠어요? Из-за того, что мы во время пути спасения постоянно провозглашаем имя Христа, как вы считаете, темные силы тьмы уходят или не уходят? 사탄 마귀는
돈을 겁내지 않아요. Сатана, дьявол, он не боится денег. 왜? 사탄은 흑암 경제를 가지고 움직이기 때문에. Почему? Потому что он обладает деньгами, финансами. 사탄은 권력을 겁내지 않아요. Он не боится власти. 권력자 배후에서 조종하고 있는 존재이기 때문에. Потому что он такое существо, которое находится за теми, кто находится у власти и управляет. 사탄 마귀가 겁내는 것은 딱 한 가지, 그리스도예요. И то, чего боится сатана и не может терпеть, это Христос. 이 그리스도를 구체화시키는 것이 구원의 길이란 말이에요. И способ, как утвердить, укрепить Христа, это путь спасения. 건축자들이 버린 돌이 모퉁이의 머리돌이 되었다 그랬습니다. Сказано, что Христос является главным краеугольным камнем. 구원의 길을 사람들이 다 내버리고 있어요. 구원의 길을 제대로 안 그리고 있다 이 말이에요. Люди следуют, не пишут, не рисуют путь спасения. 그래서 그리스도를 고백하는 순간에 네가 복이 있도다. И когда исповедовался Петр правильно, Христа исповедовал, Господь сказал ему, что блажен ты, 반석 위에 내 교회를 세우겠다. говорит, поставлю на тебе церковь мою, 음부의 근세가 너를 이기지 못할 것이다. и врата ада не одолеют тебя, 천국 열쇠를 내게 주리니. и дам тебе ключи Царства Небесного. 모든 복을 다 받는 것이 그리스도 고백하는 거예요. Все благословения получил Петр лишь только исповедуя Христа. 그리스도를 고백하는 것을 구체화시키는 것이 구원의 길이란 말이에요. И каким образом можно твердо, то есть утвердиться в этом исповедании, это рисовать путь спасения. 그런데 세월이 지나면서 구원의 길이 또 희미해져 버렸어요. Но прошло время, и путь спасения, благая весть, снова ослабели, исчезли. 중세 암흑 시대가 돼 버렸어요. Настала эпоха Средневековья, настало темное время. 어느 정도 암흑 시대가 되었습니까? Насколько это было темное время? 이때에 마리아 숭배, 우상 숭배, 성자 숭배, 유골 숭배, 온갖 우상이 다 들어와 버렸어요. В это время люди стали поклоняться Марии, разным идолам, разным изображениям. 하나님은 그때도 적각 구원의 길을 열어주셨습니다. И тогда Господь также дал им путь спасения, людям дал путь спасения. 마르틴 루터를 통해서 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라. Через Мартина Лютера Господь сказал, что праведник верою жив будет. 오직 속으로 들어가자. Войдите в только 오직 그리스도, Христос. 오직 믿음으로 구원받는다. Только верою человек получает спасение. 오직 성경으로 돌아가자. Только войдите в только слово Библии. 오직을 회복한 것이 종교 계획이에요. Восстановление только это и есть религиозная реформация. 종교 계획 500년이 지나면서 또 언약이 희미해져 버렸어요. После того, как произошла религиозная реформация, прошло 500 лет, и снова благая весть ослабела. 말세 시대를 만났습니다. Сказано о последнем времени. 이때 WCC가 교회 안에 들어왔어요. Сейчас мир находится под влиянием WCC. 복음이 희미해지니까 종교가 돼버렸어요. Из-за того, что ослабела благая весть, пошла религия. 우리가 지금 이 말세를 살아가고 있어요. Мы с вами сейчас живем в это последнее время. 지금 우리가 있는 시대를 알아야 돼요. Мы с вами должны знать эту эпоху. 시대마다 복음이 희미해져 가지고 종교가 되고 재앙을 만났거든요. В эпоху, когда ослабевает благая весть, приходит религия, впоследствии приходит бедствие. 그래서 이 말세 시대에 우리가 붙잡을 언약이 뭐냐? 마태복음 24장 14절이에요. И мы живем в последнее время. За какой завет должны держаться? Это Матфея 24:14.
이 천국 복음이 땅끝까지 전파되리니 그제야 끝이 오리라. Сказано, что когда благая весть Царства Божия дойдет до края земли, тогда придет конец. 이 마태복음 24장 14절을 이루기 위해서 우리의 모든 것을 여기에 쏟아부어야 되는 거예요. Мы все в своей жизни делаем ради того, чтобы исполнилось вот это слово, написанное в Матфея 24:14. 시대마다 복음이 희미해져 가지고 멸망을 받았어요. Каждый раз в эпоху, каждую эпоху, когда ослабевала благая весть, приходили бедствия. 그걸 시대의 종말이라고 말합니다. Это и приходил конец эпохи. 그때마다 소수의 사람들이 언약을 붙잡고 일어났어요. И каждый раз в такой период Господь восстанавливал завет через малое количество людей. 그 사람들이 렘넌트 7명, 그 사람들이 로마서 16장의 인물들, 그 사람들이 히브리서 11장의 인물들이에요. Среди этих людей были 7 ремнантов. Главные герои Римлянам 16 главе. Также это были люди, которые описаны Евреям 11 главе. 우리가 이 복음을 어떻게 하면은 내 것으로 만들 수가 있을까요? Как я могу благую весть сделать своей? 오늘 갈라디아서 6장 7절에 말씀했습니다. Мы с вами сегодня прочитали Галатам 6 главу, 6 по 7 стих. 무엇으로 심든지 그대로 거두리라. Сказано, что посеет человек, то и пожнет. 우리가 그래서 각인을 시켜야 됩니다. Поэтому необходимо запечатлевать. 그래서 우리가 뿌리를 내려야 됩니다. Поэтому необходимо пустить корни. 뿌리 내렸으면 이제는 체질을 만들어야 됩니다. И, пуская корни, делать сущность свою. 그래서 우리가 각인 뿌리 체질은 하루아침에 안 돼요. Невозможно за один день изменить запечатленную корень и сущность. 세계의 성공자들의 특징을 연구한 사람이 있어요. Есть люди, которые исследовали особенности всемирно известных людей. 세계의 성공자들의 특징이 뭐냐 보니까 전부 다 자기 분야에 1만 시간을 투자를 한 사람이에요. Исследовали успешных людей, в чем их особенность? Они 10 тысяч часов посвящали одному делу. 우리나라의 김연아 선수가 발레리나로서 이제 그런 이 금메달을 따고 그랬잖아요. Вот в Корее есть балерина, которая Ким Йон, она заслужила золотую медаль. 이 김연아 선수가 그냥 세계적인 선수가 되는 것이 아니고 1만 시간을 거기에 집중했기 때문에 가능한 거란 말이에요. Она не просто спортсменка, а она тот человек, который посвятила 10 тысяч часов одному делу. 우리나라의 손흥민 선수가 축구로 지금 전 세계에서 가장 뛰어난 선수라고 지금 극찬을 받고 있습니다. И есть также футболист Сон в Корее, который не просто футболист, не просто спортсмен, а тот человек, который известен по всему миру. 손흥민 아버지가 축구 선수예요. И его отец тоже был футболистом. 우리 손흥민이를 어릴 때부터 1만 시간의 법칙을 가지고 거기에 집중하게 만들었어요. Он сосредоточен был с самого детства на этом деле, на одном деле 10 тысяч часов. 스포츠뿐 아니라 과학자들도 마찬가지입니다. И это касается не только спортсменов, то же самое касается деятелей науки. 에디슨이 발명왕이 될 수 있었던 것도 그 분야에 1만 시간의 법칙을 가지고 투자를 했기 때문에 가능한 거예요. Ученый, да, посмотрите на Эдисона, из-за того, то есть как он смог быть тем, кем стал, благодаря тому, что он вложил 10 тысяч часов, был сосредоточен на этом. 하루아침에 되는 일은 없어요. Никогда не получится все стать таким за один день. 우리 전도자들도
1만 세간의 법칙을 투자를 해야 세계 복음화의 증인으로 세워지는 것입니다. Вы тоже, будучи благовестниками, должны инвестировать себя в 10, то есть 10 тысяч часов посвятить, и тогда вы сможете быть теми, кто сможет евангелизировать мир. 그래서 이 구원의 길을 완전히 내 것으로 각인시키기 위해서 1,000번제를 드리라 그랬습니다. Нужно запечатлеть себе путь спасения, рисуя его сколько раз? 1000 раз. 솔로몬이 하나님 앞에 1,000번제를 드리는 것은 소를 잡아서 드린 것인데 십자가의 그림자이지요. Соломон 1000 жертв принес, и это прообраз креста. 우리가 구원의 길을 그리는 것은 그림자가 아니고 예수님이 십자가에서 완성된 복음을 누리는 거예요. А мы, рисуя путь спасения, не смотрим, что это прообраз, а мы рисуем то, что Христос на кресте совершил. 우리가 솔로몬처럼 구원의 길을 매일 그려가지고 1,000번제로 올려드리는 거예요. Мы, как Соломон, должны каждый день рисовать путь спасения и такой много раз. 하나님이 솔로몬의 1,000번제를 받으시고 너무 기뻐하시면서 뭐 줄까 그랬다니까. И Соломон, когда сделал 1000 жертв, Господь очень рад был этому и сказал, что дать тебе? 신명기 6장 4절로 9절에 마음을 다하고 성품을 다하고 힘을 다하여 주 너희 하나님을 사랑하라. Второзаконие, 6 глава, 4-9 стих сказано: всем сердцем твоим возлюби Господа. 하나님을 사랑하는 마음으로 앉았을 때든지 누웠을 때든지 길을 갈 때든지 손목에 메어서 미간에 붙여서 부지런히 각인시켜라. И сказано, чтобы внушать детям своим любовь к Богу. Навяжи на руку свою, и там дома на косяках, в общем, запечатлевать. 마음의 색이라 이 말은 각인을 말하는 거예요. То есть высечь на своем сердце, вот это называется запечатлеть. 이 각인을 놓쳐가지고 노예되고 포로되고 속국된 것을 기억하라 이 말이에요. Помнить, запечатлеть себе, помнить о том, если этого не будет, тогда что происходит? Рабство, колонии, пленение. 어느 정도 각인되어야 될까요? Насколько нужно запечатлеть? 구원의 길이 꿈에 나타날 정도로 각인되어야 돼요. Запечатлеть нужно путь спасения настолько, чтобы он снился. 요셉이 이 복음을 얼마나 각인뿌리 체질했든지 언약이 꿈에 나타났잖아요. Насколько был завет запечатлен в Иосифе, что этот завет ему приснился. 이 언약이 꿈에 나타날 정도로 여러분 꿈속에서 구원의 길을 그리고 꿈속에서 전도하고 꿈속에서 그리스도하고 그러다가 잠을 깨고 해보세요. 달라집니다. Нужно настолько запечатлевать себе завет, чтобы он вам снился, чтобы вам снилось, как вы пишете этот путь спасения, и попробуйте, когда вам будет сниться путь спасения, и вы проснетесь, вы совсем другими проснетесь. 초대교회 성도들은 날마다 전략 속으로 들어갔어요. Сказано, что ранняя церковь постоянно ходила, имела стратегию. Это была стратегия ранней церкви. 우리는 이 구원의 길을 날마다 그리면서 구원의 감사, 구원의 감격, 구원의 행복을 누려야 될 줄로 믿습니다. Я верю, что когда мы будем каждый день писать путь спасения, у нас появится благодарность за спасение, впечатление за спасение и также счастье. 각인되는 것만큼 응답이 오는 거예요. Насколько у нас запечатлится это, настолько будет ответ. 뿌리 내리는 것만큼 열매를 맺는 거예요. Насколько мы пустим корни, настолько будет плод. 시편 1편 1절로 6절 복 있는 사람은 그 말씀을 주야로 묵상하는 자로다. 저는 시냇가에 심은 나무가 된다 그랬습니다. В Псалтыре 1:6 написано, что блажен муж, который не ходит на совет нечестивцев,
законе Господа воли Его. 시냇가에 심은 나무는 뿌리를 깊이 내린 나무를 말합니다. И также сказано, что такой человек будет как дерево, посаженное при потоках вод. Такой человек глубоко пускает корни. 여러분 가정 가문도 잘 보세요. 당대 믿는 사람하고 3대, 4대 믿는 사람하고 집안이 분위기가 다릅니다. Посмотрите на те народ людей, у которых верующие там одно поколение, два поколения, три поколения. Вы увидите разницу. 복음으로 깊이 각인되고 뿌리 내려진 집안은요, 시냇가에 심은 나무처럼 시지를 맺으며 가시를 맺으며 그 잎사귀가 마르지 않는 같으니 그 행사가 다 형통하리로다. Те семьи и тот род, в котором глубоко запечатлена благая весть, укоренена и сущностью является, такие семьи, они как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод во время свое, лист которого не вянет, и во всем, что они не делают, успевают. 그래서 어떤 사람이 그러대요. 결혼 상대자를 고를 때에 3대 믿었다 그러면 묻지도 말고 따지지도 말고 결혼하라고. 그 정도로 이 믿음의 뿌리를 내렸다는 것은 중요한 거예요. Ну, кто говорит, что кто там третьим поколением верует, значит, обязательно нужно выходить замуж. То есть это говорит о том, что настолько важна вера, настолько важен вот этот корень. 그러니까 아브라함, 이삭, 야곱 내려갈수록 요셉 갈수록 보세요. 장대해지잖아요. Посмотрите на Авраама, Исаака, на Иакова, на Иосифа. 이게 뿌리가 깊이 내려지니까 요셉처럼 그냥 세계복음하는 인물이 나오는 거예요. Из-за того, что были глубоко пущены корни, вышел такой то есть человек, как Иосиф, который смог евангелизировать мир. 한나의 기도로 사무엘을 보세요. 그 말 한마디 땅에 떨어지지 않는 거예요. Посмотрите на Анну. Благодаря молитве Анны был такой человек, как Самуил, чье слово, ни одно слово его не упало на землю, не исполнившееся. 시대적인 인물 디모데를 보세요. 외조모 로이스, 어머니 유니게의 기도 속에서 시대적인 인물 디모데가 나오는 거예요. Посмотрите на эпохального человека Тимофея, на его бабушку, на его мать Юнику. То есть благодаря им, благодаря их молитвам, Тимофей стал эпохальным человеком. 출애굽기 20장 6절. Исход 20 глава 6 стих. 나를 사랑하고 내 계명을 지키는 자에게는 천대까지 은혜를 베푸느니라. Там сказано, творящий милость до 1000 родов, любящий меня и соблюдающим заповеди. 에베소서 3장 16절로 19절. Ефесянам 3 глава 16-19 стих. 너희가 사랑 가운데서 뿌리가 박히고 터가 굳어져서 능히 모든 성도와 함께 지식에 넘치는 그리스도의 사랑을 알고 그랬습니다. 뿌리가 깊이 박히면은 거기서 놀라운 열매가 나온다 이 말이에요. Сказано, что чтобы вы были укоренены, утверждены в любви. 호세아 14장 5절로 7절. Осия 14 глава 5-7 стих. 레바논의 백향목 같이 뿌리가 깊이 박힐 것이다 그랬습니다. Сказано, он расцветет, как лилия, пустит корни свои, как ливан. 마가복음 4장 5절로 6절에 보면은 뿌리가 없으므로 말랐고 그랬습니다. Марка 4, 5, 6 написано, что так как не было корня, засохло. 16절 17절에도 뿌리가 없어서 말라버린다는 거예요. И далее также в 16-17 стихе засохло растение, так как не имело корня. 요즘 가뭄이 들어가지고 나무가 뿌리 깊이 내리지 못한 나무는 그냥 말라버려요. Вы знаете, да, что деревья не имеют корня, деревья, которые не пустили глубоко корни, они засыхают. 그래서 여러분들이 뿌리를 깊이 내리는 방법은 날마다 구원의 길을 그리면서 내 심령 속에 영혼 속에 깊이 뿌리를 내리도록 날마다 구원의 길을 그려야 되는 거죠. Способ, как можно пустить корни в
духе, в своей жизни, это каждый день рисовать путь спасения. 각인 뿔이 체질되면은 나도 모르게 내 삶의 증인이 되는 것입니다. Когда я пущу корни, когда, вернее, я пущу корни, запечатлею себе, тогда сам незаметно для себя изменится жизнь. 데살로니가 전서 5장 16절로 18절 천국 생활하게 되는 거예요. Фессалоникийцам, 1 Фессалоникийцам 5:16-18, жизнь станет в раю. 천상 성도의 지상 생활이 되어지는 거죠. То есть жизнь на земле будет именно такой. 그래서 저와 여러분들은 완전히 각인 뿔이 체질되도록 이 구원의 길을 계속 1만 시간의 법칙, 1만 시간의 법칙을 가지고 계속 투자를 해야 되는 거예요. Чтобы запечатлеть себя, укоренить, сделать свою сущность в Богу есть, необходимо в своей жизни позже посвятить 10 000 часов для того, чтобы ради этого, то есть вложить, инвестировать. 시편 126편 5절 6절에 사람이 무엇으로 심든지 그대로 거두리라. В Псалтырь 125, 5-6 стих сказано, что то, что человек посеет, то и взрастет. 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 자는 정령 기쁨의 단을 거두리로다. Что посеет, то и взрастет. 우리가 심은 대로 거두는 거요. Мы с вами пожинаем то, что мы сеем. 콩을 심으면 콩 나는 거예요. Если вы посеяли горох, то взойдет горох. 팥을 심으면 팥이 나는 거예요. Если вы посеете фасоль, будет фасоль. 우리가 그래서 우리 육신의 때를, 내 영혼의 때를 위하여 심을 수 있는 기회가 되는 거예요. Мы имеем, то есть мы сеем в плоть, но по сути сеем в дух. 육신이 있을 동안에 구원받을 수 있고, 육신이 있을 동안에 상급받을 수 있고, 육신이 있을 동안에 멸류관 받을 수가 있는 거예요. Пока мы находимся во плоти, мы можем получить спасение, мы можем спастись в дух. 그래서 우리가 제일 중요한 것이 뭐냐? 나를 살리는 거예요. И самое важное это что? Это оживотворить себя. 그래서 날마다 구원의 길을 나에게 하는 거예요. И поэтому нужно каждый день рисовать. 내가 살면 만남이 사라집니다. Если я оживу, тогда оживятся встречи, мои встречи. 내가 살면 가정을 살릴 수가 있습니다. Если я буду жить, будет жить моя семья. 내가 살면 내 하는 일을 살릴 수가 있습니다. Когда я буду жить, я могу спасти свое место работы. 내가 살면 내 있는 지역을 살릴 수가 있습니다. Если я буду жить, я смогу спасти свой район. 그래서 내가 살면 이 5 기초 시스템이 살아나는 것입니다. Если я буду жить, тогда я смогу оживотворить вот эти 5 основ. 그래서 나에게 구원의 길을 계속 하는 거예요. И поэтому я каждый раз пишу путь спасения себе. 그러면 내가 살아나니까 다 살린다 이 말이에요. Из-за того, что я буду жить, все вокруг меня тоже оживет. 요셉 한 사람이 살아나니까 다 살아났어요. Посмотрите, ожил один Иосиф, все вокруг ожили. 한 사람이 중요한 거예요. Насколько важен один человек? 다니엘 한 사람, Один человек Даниил. 에스더 한 사람, Один человек, 루디아 한 사람, один человек как Лидия. 저와 여러분이 그 한 사람이 되기를 축원합니다. Желаю, что мы с вами являемся этим одним человеком. 우리 주님 앞에 갔을 때에 칭찬받고 상급받고 멸류관의 주인공이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы мы, когда предстанем перед Господом, могли получить похвалу и награду от Господа. 기도하겠습니다. 하나님 아버지 감사합니다. Благодарю Тебя. 오늘도 우리에게 귀한 말씀 주시니 감사합니다. Благодарю Тебя за то, что дал нам сегодня драгоценное слово Твое. 오늘 주신 말씀 붙잡고
우리 평생에 승리하고 응답받게 하여 주시옵소서. Господь, сегодня помоги услышать Твое Слово, получать огромные ответы. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молюсь во имя Иисуса Христа. Recording stopped. 1분 포럼하시겠습니다. 이번에 말씀 받으면서 받은 은혜를 1분만 이렇게 돌아가면서 포럼하시기 바랍니다. Давайте сейчас проведем форум. 1 минуту, пожалуйста, ту благодать, которую вы получили, в течение 1 минуты. Можно мне? Хорошо. Я благодарю. Ага. Добрый вечер всем. Я благодарю Бога за то, что я прослушала эти лекции и вот этот упор на путь спасения. Благодарю Бога, что вот Он настолько любит меня, что этот путь спасения мне даровал, что я как бы сколько уже, около 5 лет только, вот хотя в вере 20 лет, но вот около 5 лет я 누가 통역 좀 해주세요. этот путь спасения. Вот. И я пришла вот, я стараюсь